Есть! Есть, пацаны! Есть щука! Ух, резкая яка! Ух ты шо, нифига себе! Так як у нас прозорість води висока, то немає смисла робити багато забросів в одну і ту саму точку. Вистачить по одному забросу і повірте, якщо там буде активна риба, вона дасть про себе знати. Ах, бу-бу-бу ударчик, бу-удар, но что-то не крупненькое. Вообще что-то мелкое, зубнуло нашу мышку. Есть! Есть, пацаны! Есть щука! Есть! Есть, пацаны, щучка! Не знаю, размер, конечно. Но есть! Есть щучка! Ох, давайте хорошо! что там? Ага, не, что-то невеличко. Я что-то подумал, что... Ух ты что, ух, резкая, яка. Ух ты что, нифига себе. Что ты щуки там, а он такая вытворяет. Мелочь. Мелочь, а уже хочет Миуруса съесть. Да, э, дай сюда. да. сюда, блядь. Не хочет даваться. Не хочет даваться. Ай, гарный кайка Колер гарный. тихо, тихо. Тихо, тихо. Ты, ну. О. <схе> ну, и по стандарту все тут. Ну что? Есть поклевочка. Конечно, не трофей, но... Но-но-но. Ну -ну -ну. вот такая вот щучка. Она очень бойка у нас. Давай, давай. Давай, давай. давай. Ну, пошла. ну что, будем заканчивать мы сегодняшнюю свою рыбалку. Миурос Маус принес нам одну щучку. Он же тут покусанный бедняжка Десталось ему, конечно, вице щук. Лайт не втаты, он уже хвоста. Тут еще порез такие здоровецкий на хвосте. Короче, сподобалась мне рыбалочка сегодняшняя. Думаю, вам так уж. Ну все, удачи! п о